Нож складной серии Беккер Плюс. Это Балисон. Рукояти из джетена, стеклотекстолит. Сквозные отверстия. Такая фиксация. Ну, данный нож называют бабочкой. Небольших размеров. Такая клипса. Сталь 440C. Беккер Плюс. Прямые спуски. По форме это спирпоинт. И такая застежка. Нож небольших размеров, потому что если клинок больше 9 сантиметров, если не ошибаюсь, то приравнивается к холодному оружию. Но при этом достаточно удобен. Удобен в руке. Отличная модель. Такие сквозные отверстия в структуре рукояти. В комплекте идет ключ, с помощью которого легко разбирается